Потому что им тепло, а еще их поливают. Солнце греет. Потому что солнышко встает, утро встает. Потому что, ну, когда приходит уже тепло, и росточки начинают расти. Весна же, это красиво. Вот они и расцветают, наверное. Потому что лед тает, и все начинает расцветать, а снег тоже тает. Они идут в свои берлоги. Домой идут. Лопат идет ко мне зимой. Идут в парк. Просто стоят. Они ложатся в спячку, потому что они всю зиму не пели. Зимой они деваются в спячку. Потому что им нравится весна, а еще весной тепло. Потому что зимой они не поют, а улетают в другие стаи. А вот когда наступает лето и весна, они поют. Потому что им хочется. Потому что они думают, что весна наступает. Им тепло в гнездышках встает. Потому что это теплое время года. Это очень холодно. Одеваются очень тепленько. А вот летом в майках только ходят. Потому что солнце встает. Потому что солнце начинает греть. Потому что зима просто растаяла. И все становится как прежде теплым. Праздник купания Ивана, Иван купается. Его купают дома в ванне. Они купаются дома. Это праздник в честь его, когда все купаются. Это когда мы отмечаем, и мы с мамой печем торт и едим его всей семьей. Чуть-чуть теплое и холодное, а лето теплое. И мы дома остаемся, а летом мы купаемся. Летом холодно, а весной тепло. Потому что лето теплее. Потому что летом есть ягоды, а весной нету. Ветер дует со северного полюса. А где вьюга? Потому что кто-то включил вентилятор. Из облака. Из воздуха. Тучки толкают друг друга, и получается ветерок. Потому что зимой очень холодно, а весной тепло. Потому что солнце греет. Летом солнышко светит дольше, а зимой он лягает спать. Потому что зимой солнце быстро садится, а летом долго. Потому что зимой хочется, чтобы она быстрее прошла, а лето долго, можно купаться в речках. Мальчики придумали этот день, потому что, чтобы побыть своими девушками, чтобы люди радовались. 8 марта – это для девочек. Мальчики дают девочкам подарки. Тетя придумала 8 марта, чтобы ей дарили подарки. Чтобы дарить кому-то подарки девушкам. Придумала, которая любит девушек. Это придумал дядя, чтобы девочки не обижались ни на кого.